Всем привет! Сегодня в этом видео я хочу вас познакомить с нашим просто мега чудесным продуктом, массажным кремом. Я очень люблю этот крем, потому что он верный помощник и первый спаситель в доме, который должен быть обязательно, особенно там, где есть маленькие детки. Потому что именно этим кремом, как только у моих детишек начинается кашель или насморк, я обрабатываю им область груди, область спины вокруг груди, ножки, стопы обязательно. Если есть насморк возле носика, все это обрабатываю, горло даже если болит. Очень хорошая нежная текстура крема, хорошо впитывается и очень помогает при простудных заболеваниях. Детки сразу перестают, буквально на 2-3 день они уже перестают кашлять и даже насморк пропадает. Сама я также себе мажу, когда болит голова, например, область висков.